Вы откуда, о чем тут общаетесь? Россия, Сибирь, Красноярский край. Украина, Кривой Рог. О чем общаетесь тут? А так особо ни о чем. Как спрашиваю, как люди живут. Что нового в мире происходит. Давно я просто не заходил. Интересно. Mm -hmm. Понятно. Как у вас там дела на Украине? Извините? Ой, зеваю. Ну, во-первых, да, ну, не на, а вы, Украине, вы. Вы. Прейменных вы. А, хорошо. что. Да. Вот сегодня ночью, начиная с вечера и до утра, был очередной э, массированный обстрел с территории и Российской Федерации, и оккупированных территорий Российской Федерации, украинских. Короче, 99 ракет и дронов ваши российские военные выпустили по нашим мирным городам. Мы не спали очередной да. раз. Зачем? Вот вопрос такой. Да. А сегодня ночью это вот прям сегодня ночью или это вчера ночью? Просто у меня уже ночь. Вот сейчас это у нас каждую ночь, и плюс еще днем. Короче, круглосуточно. Ага. Зачем ваши военные обстреливают э, гражданских? украинцев. Прям гражданство? Да. Слушай, а я... куда если не секрет? По жилым домам. Прям жилые дома? Да. Хочется узнать, а с какой целью жилые дома? Я не понимаю, с какой целью. Хотела у вас узнать, как вы думаете, с какой целью? Да я сам тут сижу, говорю, в Сибири. Тут мне до Москвы дальше, чем до этого. До Америки. Я не знаю, честно. Первый раз такой слышу, что по гражданским стреляют ракетами, там, дронами. Нам говорят, что стреляют исключительно по объектам этой, ну, военным, там, инфраструктура всякая, там, энергетическая и прочее. И они правду вам рассказывают. Бубочки мои, теперь стримы будут в резерве. Тож, залетайте на наш канал Шабля КР Резерв, чтобы не пропустить стримы. Подписывайтесь и нажимайте на звонок, чтобы быть в курсе, когда почався стрим. Потому что теневый бан очень погана штука. Все, всем хорошего перегляда. Не, ну просто я как бы так логически тоже сидел, размышлял, думаю, что ну ракета, которая стоит хреновую тучу денег, да, и просто запулить ее в дом. Ну, такое себе. У нас столько денег нету. Есть у вас столько денег. Нет. И вы их так э, тратите, ваши военные ваши правительства. Да какие вы что Именно у нас. Санкции. Санкции со всех сторон наложили. Какие деньги? что, откуда? Может, хватит уже режим дурачка? Выключите его, пожалуйста. Все вы прекрасно понимаете. Да 10 вы... лет уже Я? война. Я? Сколько можно? Владимир, вы... дякуем. Тихо, всего два года идет. Тиха. Владимира, дякуємо за донат, бубочку. Дякуємо. 14 Четырнадцатого року війна. Третій год уже полномасштабная йде, якщо ви не в курсі. Та ви що? Та ви що? Да Представляєте? Повторяю на вопрос зачем ваші сливають бюджет? мирных ну, украинцев. Ну, вы, ну, вы сами, вы сами... Почему? Давайте я еще дополню вопрос: почему ваши военные не умеют воевать с нашими военными на поле боя, а только с мирными? Это из Сети. Где? Что? Ну где, где? Ну скажите, где так происходит? Что, где происходит? Наши происходят? военные воюют с вашими мирными населениями, ну, с вашим мирным населением. Скажите, город... Да всю Украину обсуждают ваши военные. Что тут непонятного? Да наши военные обсуждают Украину, только военные объекты. О чем вы говорите? Да, да, да. Девятиэтажки. Да. А, ваши, а вот смотрите, а вот ответьте мне, пожалуйста, на вопрос: а почему ваши военные обсуждают мирный город Белгород, где нет ни военных, ни военных заводов, вообще ничего? Зачем они это делают? А кто вам сказал, что это мы обстреливаем? То, что там по Белгороду какие-то пропущенные, так это фейки. Этого нет. Наших там нет. Кто вам сказал, что это делает Украина? Это все фейки. Белгород целый. Что такое? Что вы мне тут фейки рассказываете? Это все фейки. С чего вы совершили что-то Это фейки. Кстати, интересно вот такие... Хорошо, товарищи, но это просто... Про... Ой, да закрой рот, Русичи. Закрой рот. Такой к тебе еще вопрос будет. Раз ты сам затронул тему Белгорода, вот такой тебе вопрос. Ваши российские самолеты уже 11-ю ФАП уронили на территории Белгородской области. Что такое? не донесли до Украины. Что такое? Почему ваши же военные обстреливают мирную Белгородскую область? 12 только что уронили. По нас там сказали только что. А что так? Ну, бывает такое. -то. Ну, ну бывает, что сделаешь. А куда летели? Ну, просто так вот. Куда? Ну, летели, летели. Там, не знаю. Может, на территорию Харьковской области летели, не долетели? Да, что ну почему в области? Просто там лет... на границе летали, летали, ну не удержалось. На какую границе? А, вот так вот это теперь называется, да? М -м. Ну, ну, в да. принципе, ну, да. знаешь, ну, м -м. мы не против. То, что не долетели. Не долетели, не долетели. Что все, что летело, осталось в границах вашей Белгородской области. Справедливо. Да, там... Да, мы же тоже не против, конечно. Ой, а белгородцы-то как не против, я думаю. Конечно, не против. Радуются, там бегают, кричат там у -у -у, давайте, там еще нам. Да. Ноль сочувствия у тебя. К своим же согражданам. Да, конечно. Да. Вам на так своих вот же на это... В принципе, я не удивлена. У нас да, такие. У нас, понимаете, русские все такие бесчувственные. Ну, это как они. Черстые, честные его. Ну, там Это упало, называется упало, отсутствие да, эмпатии. Есть да. еще да. такое выражение. Вот, да. Правильно, правильно. Да, правильно да. mm -hmm. Слово просто забыла. Ага. А ты его знал, Русич? Ну где-то там слышал, может быть, когда-то. А можно вот такое еще тоже вам просто? Вот, вроде мы с вами ровесники, да? Ну мне, наверное, 35, он наверное, 40, да, примерно? 50 мне. Вроде бы. росли... Мне 52 будет. Ну, наверное. При... Ну, не 52. Ну, плюс-минус мы, короче, с вами ресники, я думаю. Ну, 35-ка точно же есть. Вроде тоже родились при союзе, а мышление прям у вас, ну, тяжелое, очень тяжелое. <с вы, <с на... Ты вы, знаешь? Вы, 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 наверное... Русич, ты знаешь, короче, я так вот каждое утро просыпаюсь. Я перейду на свою е, українську мову і дякую е, Господу, що я скаль. Кожного ранку я дякую, що я народилась в Україні, в Кривому Розі. Дякую, хоча я не дуже вірю та в Бога. Я просто Всесвіту дякую, дякую мамі і татові, що я народилася в Україні. І хоч я народилася ще в радянській Україні, але дякую, що не на росісі. А. Ага. а що так? А І що це так? прекрасно. Це прекрасно. Що в мене інший світогляд? А, ну да, ти Слушайте, ж не розумієш. Теж... Ну я тоже це не реальну. Тоже да, каждый день дякую, тому що я не реальну. Да Нормально. что ты свистишь? У тебя футболка русичи. Ой. Что ты тут сидишь свистишь? Ну, так потому что я русский. Потому что я русский. Так по вот. тебе заметно, господи! Немного, ты да? это, слов... ну, ты ну, это словами через рот обозначил. Успокойся, ты русский. Очень скрепный <свят> при том. Ты очень скрепный слушай, персонаж. Слушай, слушай, такой еще вопрос. Вот ты вроде такая, ну не извиняюсь, конечно, очкастая. да? Почему вы никогда не читаете, что сверху написано? Вы только видите русичи. А Я что, вижу торговый дом, месте? торговый дом. И шо? Но. Что? ну И шо? И то. Да мне. На ты тебя. сидишь, сидишь через каждое слово Русичи, Русичи. А прочитай, что это торговый дом, что мне организация так называется. То есть, ну это как бы да вот так. Ага. Русичи. Я прочитала сразу а еще и дальше. Ну и что? А что ты шо не видишь, рус... Рус, не Русич? Рус, рус, рус. Ты что меня, ми... ты меня хочешь этим текстом зацепить или что? Ну да, высечить. Смотри, то, что тебя это цепляет, это чисто твоя проблема. Да ты что? да? Да, угу. понятно. Угу. Я просто прочитала то, что на футболке. То, что это тебя цепляет, проблема ага. в тебе. Ага, ага. Ага. Ну, конечно, конечно. Стрельченко, дякуємо, Бубочко, за донат. На FPV. Бубочка, дякуем. Звалило. Сыкло. Так, коротше, Стрельченкове. Відкривайте собі рахунок, у вас перша підпалена дупа. Тому що він. Я думаю, він злякався до НАТО. І такий думає, та, все, я, я пішов. А він знає Мільчакова. Не знаю. Воно таке Гадіна, оцей режим дурачка, як воно комарить, може і знає. Якщо це його компанія, я думаю, він не просто так назвав свою компанію Русічі. Фу. В мене все ригає. Канада, вгомонися вже! Іди до кості. Що ти тут? Це треба викладати. Так! Та господи, там ні, це цікавий діалог, піде в контент. Ну, якщо сам Соловйов каже, що, що мерзка істерика у Білгорода, то звичайні громадяни Росії так само будуть казати, що тут ну, їм не жаль Белгородську область, їм не жаль. Як так в них все це? Як вони так живуть? Нуль емпатії, нуль співчуття ну, по нулях. Канада, це ні, це собака.